Всем привет, ребята! И сегодня я буду делать такую вот штучку. Короче, она получится, как бы внутри будет кармашки. Вот раз карман и вот второй. А здесь раздел будет. И внизу будет вот так вот будет. Чё видно не будет. Вот я написала надпись. С Новым годом. У меня такие две, только уже не с Новым годом, а хорошего Нового года. Вы можете любую надпись сделать, как захочете. Ну что же нам понадобится? Нам понадобится бумага, клей, ручка и ножницы. Вместо ручки можно фломастер, можно карандаш, без разницы. Отрываем один листочек. Я сама придумала, как сделать, даже интересно очень, как у меня так получилось. Мы берем листок и складываем вот так. Я вам покажу. Теперь мы поворачиваем вот так вот. И сгинаем теперь здесь. Я вам покажу, где сгинаю. И здесь теперь сгинаем. Потом опять здесь поворачиваем и опять сгинаем. Вот. Потом опять поворачиваем и здесь опять сгинаем. Главное делать все аккуратно, что ничего не получится. Вот. Потом опять поворачиваем и складываем. Так вот. Вот. Потом опять поворачиваем и складываем. Так. Сейчас заклеим. Ну и последний раз вот у нас это мы так поворачиваем, у нас ставится вот такой, и мы последний раз сгинаем вот так вот, и все. Вот. У нас получается вот так вот. Ну здесь лишнее мы обрезаем, для этого ножницы понадобятся. Да давай же, режься. Так вот. Вот у нас такая полоса получилась. Теперь мы видим, что здесь где-то твердо, а здесь вообще не твердо. И у нас вот здесь вот так вот отделяется, где заканчивается эта твердость. А мы сгибаем. У нас получается так. Вот так было. И мы загнули вот так вот. И у нас лишнее осталось. Нам это не понадобится. Мы, значит, это отрезаем. Так лучше. Так лучше. И обрезаем еще, где у вас там очень криво получилось. Так. Где мы сгинали, вот так вот сгинали, где мы вот так вот сгинаем, сгинали, мы должны
где твердая часть, склеить. Для этого нам понадобится клей. Но сначала мы склеим. Вот у вас получилось. Но у меня так получилось, что я немножко не то разрезала. Ну ничего. У меня как бы раскрылось. И вот эти вот мне надо двое склеить вместе, а потом уже вот так вот склеить. Так что я склеиваю. Я просто так получилось. Я не знаю почему. Я так и знаю, что было этого не отрезать. Ну, неровно было просто. И пришлось отрезать. Так. Желательно жидкий не использовать. Он у вас будет как бы такой вот, не очень. Жидкий клей не используйте. Лучше клей-карандаш используйте. И клей-пистолет даже не используйте. Потому что не стоит. Как я думаю. Так. Так, я склеила, что надо. А теперь вот это вот склеиваю. Я свое, у меня же так получилось. Так, и теперь, что вам надо склеить? Вам вот волосочку, вот так вот надо склеить. Все ровно. И мы это сейчас склеим. Так, здесь еще немножко лишнее. Так, сейчас склеиваю. Так. Вот я склеила. Я склеила. Где у вас здесь... Ну вот у вас такое получилось. И у вас вот эта вот штучка выглядывает. Вот эта вот штучка выглядывает. И вам надо тоже ее приклеить. Знаете, как удобнее приклеить? Вот эту, которая у вас... ну, видно, вы ее просто вот так вот сгибаете. Скидаете. Вот она у меня была вот так вот. А я сгнула ее вот так вот. Склеиваем. Так вот. Чтобы все красиво было. Вообще, не знаю, я вот так вот просто, мне было хоть что-нибудь придумать. Я вот так вот просто вяла, вот так вот штучку получилась. Мне просто было узнать, что же получится. Так, вот склеила. У вас здесь карманчиков нету, здесь пусто, здесь заклеено. Вот здесь вот тоже, но здесь есть, но, конечно, это не карманы. А вот здесь вот они. А знаете, как увидеть их? Вы просто вот так вот берете ваши руки и вот так вот. У вас может один получиться карманчик. Вот у меня один только карман почему-то получился, а здесь два. А, я забыла, я немножко неправильно сделала. Но зато больше. О, какой карман большой. Так, клей нам не понадобится, значит мы его закрываем и убираем. Берем нашу ручку или фломастер. Я сейчас напишу надпись и раскрашу фломастерами. У меня как раз рядом здесь папка. Так. У меня ароматы фруктов. Есть здесь такие вкусы. Я просто не буду говорить, потому что у меня уже 9 минут осталось. Так, я сейчас раскрашу моими любимыми цветами. Это зеленый, фиолетовый и голубой. Такими я цветами. У меня же в линейку. Я одну линейку раскрашу зеленым, другую синий, а другую фиолетовый. И так по очереди будет.
Но сначала написать надпись, а потом уже раскрашивать. Или вы можете написать надпись и не раскрашивать. Ну ладно, всем пока. Вы были на канале Куча приключений и игрушек. Ставьте лайки и подпишитесь на мой канал. И не забудьте про мой второй канал, как мама. Я посмотрела сегодня, и там уже один подписчик. Я нашла такой канал Вика Дог. Это Вика Собака. И я смотрела видео, нашла, как сделать любую кашу. Ну, и я написала «Привет, давай дружить». Она написала «Да, привет, давай». Потом я сказала «Давай я подпишусь на твой канал, а ты на мой». Она согласилась, я на нее когда подписалась, а она на мой. Такое у нас путаница происходила. Всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока.